Во время нашей первой встречи с президентом Соединенных Штатов Бараком Обамой в апреле этого года мы договорились о том, что он посетит Россию в июле. И сегодня я хочу поделиться не только тем, чего жду от предстоящих переговоров, но и своим видением истории и перспектив развития российско-американских отношений. Нужно признать, что в последние годы отношения между нашими странами, по сути, деградировали. Кризис доверия, бездействие, нежелание что-либо предпринимать. Можно подбирать самые разные слова. Факт в том, что при довольно неплохом личном контакте с прежним президентом отношения между Россией и США скатились едва ли не на уровень холодной войны. Новая администрация во главе с президентом Обамой сейчас демонстрирует готовность изменить ситуацию, выстроить более эффективные, более надежные и, в конце концов, более современные отношения. И мы к этому готовы. Есть проблемы, которые просто невозможно решать в одиночку, в одностороннем порядке. Прежде всего, речь идет о международной безопасности, о борьбе с терроризмом, о борьбе с экстремизмом, распространением оружия массового уничтожения, наркопреступностью. Это общие вызовы и наша общая ответственность. Это ответственность двух держав, отношения между которыми непосредственно влияют на то, каким будет мир в ближайшие десятилетия. И, кстати сказать, абсолютно неважно, кто является президентом России и США. На них всегда будет лежать особая ответственность. Ответственность за те решения, которые они принимают. Ответственность перед своими странами и перед всем миром. Я убежден, что Россия и Соединенные Штаты, у них есть что предложить другим странам. Поэтому нам нужно двигаться только по одному пути, по пути договоренности. Если мы оглянемся назад, в прошлое, то увидим немало примеров, объединяющих наши страны. Например, дипломатическим отношениям между Россией и США более 200 лет. Это немалый срок уже. А в середине XIX века российское правительство привлекало американских инженеров к проектам по модернизации и строительству Николаевской, а сейчас это Октябрьской железной дороги, первых линий телеграфа в нашей стране. В сравнительно недавнем прошлом нас объединяла совместная борьба с фашизмом. Есть одна драматическая страница, Карибский кризис, из которого мы вышли, сумев принять очень сложные, тяжелые, но ответственные решения. Ну и, конечно, тот период, который получил название периода разрядки. Сегодня нас бесспорно объединяют базовые цивилизационные ценности. Ценности уважения к человеческой жизни, прав и свобод человека. Глобальный кризис стал общим вызовом, перед которым мы все оказались абсолютно равны. Мы все сейчас испытываем трудности, которые накладываются и на наш собственный опыт, и на текущую ситуацию. И в этом смысле, кстати сказать, не очевидно, кому сегодня сложнее пережить нынешние проблемы. Все-таки Россия только начинает решать многие проблемы в своей экономике. А Америка впервые за долгие годы столкнулась с таким сильнейшим кризисом. Но сегодня не время выяснять, кому труднее или кто из нас круче. Время объединить усилия. И мы обязаны улучшить наши отношения, чтобы при помощи совместных усилий решить многочисленные проблемы, которые стоят перед всем миром. Я начал с того, что не все решают личные отношения, но в то же время их нельзя недооценивать. И я надеюсь, что приезд президента Обамы позволит ему, его близким, его команде лучше узнать Россию, почувствовать нашу реальную заинтересованность в улучшении отношений между народами двух стран. Именно поэтому и я, и мой американский коллега, я надеюсь, намерены провести насыщенные и полноценные переговоры. Надеюсь, что они закончатся результатом. Переговоры, в которых мы уделим внимание всем аспектам наших отношений. России и Америке нужны новые общие взаимовыгодные проекты. И в бизнесе, и в науке, и в культуре. Движение вперед на основе абсолютно практической повестки дня. Надеюсь, что искреннее желание открыть новую страницу в российско-американском сотрудничестве будет воплощено в жизнь. И в итоге, конечно, принесет пользу и нашим странам, и всему миру. Президент Кеннеди, которому пришлось во время Карибского кризиса принимать очень непростые решения, в свое время обратился к американцам со словами, которые мне кажутся очень правильными. Если мы теперь не сможем покончить со всеми нашими разногласиями, то, по крайней мере, сможем сделать мир безопасным, несмотря на сохраняющиеся различия. Да. Дмитрий Анатольевич, СК Обама.
Алло. Да-да, добрый день. Да, рад слышать и надеюсь скоро увидеть. У нас будет возможность пообщаться и обсудить все, что накопилось. И я тоже с нетерпением жду нашей встречи. Мы к этому